все-таки он изменять на краше свою думку про Украину. Девятка кубков, четверка жезлов падает на итог все равно, и королева пентакли. Для нас позитивно закончится все равно. Может, сейчас как-то, знаешь, глупо звучит, и оно как-то кажется, что какая-то шутка апрельская. А, кстати, смотри, там карта шута падала. 1 апреля, день дурачка. Вот, вот, вот обстрел Киева, может быть, потому что карта шута, падала. Думаю, а что карта шута? 1 апреля. Вот там, первое число апреля. Вот оно, только мне прикинь, только что вот прям стрельнуло. Ясно знать. Вот оно. Запомните это. Опять-таки, даем. Да нет, там даже два дня давать не хочется перед 1 апреля. Там щетка показала карта что И вот праздник. Вот оно. Вот что за праздник. 1 апреля. И там посты начинаются. Короче, все понятно. Все. Спасибо за инфу. Ты бачишь, как швидко спрацювало. А, до речі, відомо... зараз щодо обстрілів, ти почала говорити і сказала про те, що Дніпро, зокрема Арешник, тут будуть просто погрози, чи все ж таки ймовірність є того, що туди таки полетить? Чи запаси косатина касатно косають на ракети пока ну, не готова дивитися, тому що ми зараз голова цим арешникам, ядерками і всім остальним. Мені зараз ці перших не дуже інтересують. сегодня по крайней мере это одна орешник это заявка которая была Они действительно хотят, хотят запустить его видишь орешник показывают карта смерти типа ну карта смерти еще и баллистику показывают и Фортуна типа вот запуски видишь падают нравится вот карта сюда падает башня падает но смотри на эту все но карта шута вот пустой валет пиковая да то что я говорила давай так смотри, скажу тут карта отшельника падает либо запуск будет по какой-то территории как было в прошлый раз это да не город, это какое-то. Ну я не знаю, какое-то поле, образно говоря, да. Тут отшельник просто падает. Вот, видишь, отшельник. Или вот, тут, смотри, вот э, в воду, или на поле, или куда-то еще, потому что карта шута на эту падает. Пустое, типа, знаешь, оно будет. То есть не будет такого, что город стерло. Раз, и все. Нет. То есть карты пытаются уже как-то так нам показать. Но какие-то ситуации с запусками будут. Зараз загалом в багатьох телеграм-пабліках говорять про те, що зараз має бути максимальна готовність до масованих обстрілів України, що ворог зараз активізув... активізується по максимуму. Чи дійсно в найближчі дні, найближчі тижні є така суттєва загроза для всієї території України щодо обстрілів? Так, мені не щоб таке було. Я уїжджаю на стоїчій тиждень. на неділю. Такого не має бути. Некомфортно себя чувствую просто так, когда я типа, уезжаю куда-то, особенно одна. По югу сейчас будет стрёмное что-то тут десятка мечей, вот солнце падает. По югу, видишь, вот, десятка кубков здесь падает. Но опять-таки, понимаешь, карта Солнца, она еще может говорить. Мы не спросили конкретно по какой территории. Мы спросили по обстрелам, когда они будут. То есть, и карта Солнца, десятка мечей, десятка кубков, говорит о том, что это будет, когда будет тепло, тепло на улице. Но еще вечером еще не так тепло, кстати. Сейчас я выходила, как? вчера мне было так себе. Более теплый период времени. То есть там какие-то обстрелы массовые должны быть. Зараз щодо Києва, які в тебе відчуття? Да, я навіть не хочу озвучувати свої відчуття, потому что говорю, що щоб виграти, я уїжджаю, і я не хочу сміяч. Ну, по зачим это спотает. Нормально чушки вам буде. Пока я уїду. Треба ж притришки. Скоро лайвка, і ти ж знаєш, що кожна твоя поїздка це про просто... траур для всех, потому что все думают, что ты текаешь от чего-то очень страшного. Да, да, да. Потом эти депрессия начинаются, через два дня я домой хочу, я знаю, да. Это все будет нормально. Вот, кратко посмотрю, просто какие по Киеву планирую. Так, я сказала, все будет нормально. Ты слышала? Да. Вы слышали? Вы слышали? Да. Я, я... Оно само получилось. Да. Все ты домовишься за нас. Трелить начать все снова. Трель. Я слышу дрели. Все будет хорошо. Не, в любом случае просить будет все нормально. Я никогда не уезжаю так просто, что... Сейчас. Мне лишний стресс не нужен. Мне так стресса до хренища, а я не хочу лишний стресс. Так, да, какие у нас там, когда у нас эти посты начинаются, эти праздники, когда у нас там, у нас праздник следующий должен быть? Ну, у квитни месяц и Пасха. А до, а до, этого, Пасху знаю, а до этого. Какой-то праздник показывает здесь, не знаю, что за праздник. По его обстрел. Проверю. раньше, это до, это до, апреля, пасхи. до Пасхи, до Пасхи еще. Ну, спасибо тебе большое. Посты вот эти когда начинаются? Посты не начинаются в начале апреля случайно? Ты, ну, блин... Блюда... он как раз начинается. Сначала, да? ну, где-то вот, смотрите, просто ты понимаешь, это что праздник праздник, праздник, праздник это имеется в виду не прям на Пасху, праздник это имеется в виду, тут, ну, праздничное, то есть это вот, вот отшельник, короче, это посты, это вот там, когда посты начинаются, вот там начнутся обстрелы, и Киев, вот так вот будет в списочке тоже, но здесь пока сейчас шут падает, то есть, так понимаешь, я, наверное, пока уеду, оно более-менее будет нормально, чтобы я не сидела по крайней мере, просить я буду подходить. Вот так, поки что больше меньше, а потом далее... Э, там, нет, когда посты просто. начинаются, вот я не знаю, когда просто посты начинаются. Я, я не... начинаются а так. уже начинаются, да? Ну, я думаю, это начало, начальное число апреля, если честно, вот там где-то. У меня почему-то всегда на апрель тянет, с марта. То есть я когда начинаю смотреть, вечно на апрель этот показывает, и все. Там столько дел у меня в апреле, что я не знаю, как это все будет. Ну, чихнула, значит, все будет хорошо. Так, так, запам'ятали всі <ріст> <ріст> А, <Чарівний чіх. ріст> uh, Давай тоді зараз uh, до міста. Ти вже сказала про те, що дійсно зараз голова більше забита ядеркою і <ріст> іншою. Домо <ріст> стало що 5 мільярдерів, які під. Uh, Трампа зараз втратили свої гонорари і втратили мільярди. Uh, чи це вплине в подальшому на Трампа, чи втратить він підтримку? Чи завалять ли вони його за свої гроші? Ти в задаваєш. Вони люблять чітко, щоб задавали. Ну хорошо, вони закажуть, скажіть нам, пожалуйста, за свої гроші. На него будет ситуация покушения, я, я это, в принципе, уже говорила, и я э, к этому склоняюсь сейчас. Будет ситуация покушения, вот эта семерка мечей, то есть это про заказное, про что-то, да? И тройка кубков, это прям коллективно заказное, то есть это не один человек, это прям несколько договорятся, у них же там есть связи между собой у всех, вот лишь. И карта башни под этой опять-таки, солнце — это весна теплая или лето? Будет ситуация, когда будет покушение на Трампа, еще раз говорю, то есть будет... Пока мы не смотрим, как, это будет немножко позже, в апреле будем смотреть, но четко показывать, что да, это будет заказное. Мы спросили против миллиардера, вот оно, пожалуйста. Зараз Трамп наполягатима на відставку Зеленського на заміну президента Украины? сказать, что он прям настаивать будет, что вот давай сейчас или никогда, я такого здесь не вижу. И будет информация об этом, он будет об этом говорить, но и умеренность. Ну, это с пустого в порожнее переливать просто он будет. И... Но ничего не поменяется здесь, как бы не вижу отставки Зеленского. Если отставка Зеленского будет, они готовы закончить войну? Нет. Нет, десятка мечей на итога спросила итого. Десятка мечей. Нет. нет. И такие да-да-да, а потом нет. Видишь в итоге, вот десятка мечей. Еще и оккупация будет, потом всей Украины, если такая будет ситуация. Поэтому нет-нет-нет. Нет. нет, нет, нет. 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 Гарантий никаких нету, и это все полная чушь. Еще раз говорю. То так, да, будемо будем на те, что наші будуть відстоювати себе до останнього. Поведуться на ці провокації. Я ти до речі, почала говорити за те, що відчуваєш таке загрозу ядерну безпосередньо. І сьогодні була заява від Трампа про те, що ядерна війна може статися вже завтра. Тобто вона Я, таки в з собі з, да, з реальну небезпеку, не просто слова? М -м -м. Блин, да, понимаешь, просто по картам тяжело, тяжело посмотреть. Почему? Потому что я же уже тоже говорила когда-то. Мне когда-то было на канале предвестник окончания войны, и там падало, что будет какое-то такое событие, то ли ядерка, то ли орешник, то ли станция. Вот мы не могли понять, потому что там эта луна падает с дьяволом. Ну, то есть это, либо... это одно... одно из трех то есть карты же не могут показать, да, четко, что вот. Но мы выяснили, что это станция вроде бы как. Сейчас карты уже поменялись, но все равно на весну там падает, тут еще не смотрела, там суд смерти дьявола. Но это плохая совокупность карт. То есть суд смерти дьявола, я понимаю, что ну да, что-то будет лететь или что-то вот, ну да, да. Плохая совокупность карт, очень плохая совокупность карт. То есть никого не пугаю ни в том случае, как бы сама пугаться не хочу, но не понимаю что они там готовят. И я понимаю, видишь, солнце падает. Солнце это, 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 лето, да, или, или теплая весна, очень теплая. Уже как бы тепло, но вечером еще не настолько тепло. Не то немножко время еще, все равно не то. Я по своим просто ощущениям ориентируюсь и посну. Там совсем полулета уже было. А за твоими ощущениями это да. все же таки будет относиться напрямую в Украину, так? Да. Да. Ну, я на Украину раскладывала карты. Мне не интересует ни Америка сейчас ничего, мне ни Европа не интересует абсолютно. Скажите, пожалуйста, нам. Ядерка реально на сегодня. Ну, орешник это тоже ядерка, понимаешь, что-то ну, сейчас карты покажут. Орешником уже пугают. Ну да, все Ты И про орешник мы уже 300 раз тоже смотрели, там тоже падает, что они будут размахивать тем, как раз весной. Ну, туз мечей, тройка мечей падает. Туз мечей. Вот видишь, я спрашиваю, полетит ли ядерка Звезда и Смерть. Вот Звезда и Смерть ядерку показывает по картам. Ну, суд рядом падает. Мне не нравится карта суда. ядерка просто ты не понимаю что такое орешник это тоже ядерка то есть карты тоже не понимают вот что такое ядерка какая ракета должна быть ядерная гриф типа когда или, или как правильно спрашивать не понимаю Та давай, можливо, зробимо наступне наше інтерв'ю. Я підготую питання, які будуть стосуватися безпосередньо да. ядерки, і ми перевіримо з усіх, можливо. Смотри, з... нам просто потрібно дивитися. Ось карти просто, да, от вони показують, типу, ну ядерка, хорошо, ну для них ядерка – це і станція, ну, тому що там є э, радіація, для них ядерка – це орешник. І... То есть, как бы сейчас карту вот показали, звезда и смерть, это типа ядерка прямо как за грибом с вот этим, да? Орешник по-другому показывает, но ну, я просто немножко не, не для того, чтобы я четко поставила вопросы. То есть я понимаю, что фонит мне. Да, такие фанилы вот месяца три назад, когда мы смотрели. И в предвестниках окончания войны тоже было это. Но я не могу понять, как карты, карты не отличают. Ядерку, орешник и станцию. То есть оно показывает примерно одинаково все, что типа радиация, вот смотрите, вот ситуация. По суду идет. Плохая ситуация. Поэтому нам нужно будет... четко вопросы, чтобы нам сформулировали, чтобы мы разобрались, как карты видят то, то и то. Чтобы даже я понимала, как это отличить. Мне будет легче намного потом работать. Вот, сна никакого не было. Кроме станции Чернобыльска не показывали сон. То есть не было того, что вот нажимают кнопку и гриб я вижу. Да не было такого, сразу говорю. По Орешнику мы тоже предсказывали, что он будет махать весной. Там Днепр вроде, да, нам падал Днепр, Днепропетровская область, да. ну сам факт. И сейчас, в принципе, по картам, вот я смотрела события негативные, пятерка мечей падает, то есть при кордоне территории по обстрелам страдать сильно будут. То, что близко к России находится, к, к чему не доступ имеют. Опять-таки мы Сумщину берем, да, рассматриваем, берем Днепропетровскую область, Харьковскую область берем и так далее. Ну, короче, мы должны просто четкие вопросы картам задавать типа, и на них ответ смотреть, потому что я, я сижу, у меня каша в голове, я не знаю, как вопрос формулировать, мне очень сложно разобраться в... Орешник — это ядерка, короче, или станция, понимаешь? Показують радіацію, показують, да, що там буде, і що, як мені це тут? Я орієнтуюся на своє ощущення станцю і станцю весні відділа, ядерки восні не відділ. Давай тоді дійсно наступний раз подивимось да, більш да, детальним це да. питання за більш глобальні тому обстріли будемо дивитися пізніше. А зараз давай глянемо ще чи є шанс на те, що Китай стане союзником України. Смотри, есть такая вероятность, но опять-таки по карте Луны скрытно. Я бы сказала так, это будет скрыто как-то. Но смотри, четверка Пентаклей, десятка Пентакли, Восьмерка Пентаклей. Помощь какая-то будет. И союз какой-то тоже реален. Кстати, удивлена, я думала, что такое не покажет никогда в жизни. Смотри, вот четко: Десятка Пентаклей, да, вот тарологи, Восьмерка Пентаклей, Четверка Пентаклей. Но это будет скрыто. По карте Луны. Здесь карта Луны не как обман. Здесь карта Луны как скрыто, Что-то будет, что-то не будут делать. Скрыто. Никто не знал об этом. Но нам не важно. Знають, хто добуть не знають. Головне, що будет іти какая-то помощь. Це саме головне між а, Трампом і Росією. Що зараз відбувається? Е якою є ситуація, яким є домовленості? Реальна ситуація отношения Трампа і Росії. Путіна. Ну, от реальна ситуація. Тройка мечей. конфликт какой-то был, тут как уже не крути, все равно падает. На почве чего? Туз Пентакли и влюбленные. Но Туз Пентакли и влюбленные здесь не на почве денег, это не деньги, это выбор, карта выбора. Я думаю, все-таки это связано с обстрелами, с утями. Почему? Потому что он не послушал Трампа. Да, то есть тут именно конкретно вот это эго. Понял, честь Тут, больше не про деньги. И в дальнейшем дьявол смерть. Ну, ребята, ну я не знаю, ну тарологи. Поправьте, если я не права, но ну, это такого не может быть дьявол и смерть, видишь, падает. Ну, какие у них отношения? Это самое худшее, что может, могло вообще выпасть. Ну, у них такой, извините, будет в отношениях. Ну, такой скандал, такой конфликт. Ну, просто, ну, это враги кровные. Не кровные, ладно. Враги. Ну, вот, смотри. Ну, вот, тут нечего мне сказать. Ну, нечего сказать. Дай бог, что так оно и было. А це вплине позитивно на Україну, тому що вони можуть бути ворогами між собою, але з Україною теж ворогувати. Сьогодні така весняна, яскрава. Хочеться, щоб і позитивними новини були, але ж питання ні. Такі. ну наконец та ні к сожалению. А, так. Давай тоді розпочнемо а, з того, чи вдасться Україні отримати гарантії, а, щоб угода припинення вогню була дійсно надійною. Я вот это, честно, не верю. Честно говоря, сейчас посмотрим. Если не максимально быстрый экспресс-расклад делаю, чтобы мне надо бежать дальше. Сейчас. Я, я всего пока что не бачу. Ну, карта шута, ну это все пустое, но ну, я не знаю смотри, вот, карта шута падает. То есть, какие бы карты не выпали перед этим всем, да, ну, все равно карта негативная, кстати, выпали. Вот восьмерка кубков, вот девятка мечей вот выпала. Какие бы карты бы не выпали, пускай здесь будут самые лучшие карты. Если падает шут, я понимаю, что все пустое. То есть оно, чтобы не говорили, чтобы они не делали, там бла-бла-бла, вот это вообще типа сюда никак не... Ну, то есть никакие за собой последствия не несет оно абсолютно. Позитивное. Ах, давай тоді ще глянемо, чи, можливо, Европа посилить санкции против РФ. Ну, на Европы, я думаю, что да. Сейчас. Да, да, карта башни, шестерка жезлов падает сразу, да, я более чем уверена. Начнется с пятерки жезлов, то есть начнется постепенно как-то оно с мелкого чего-то, а потом все раздуется в башню, то есть вообще прям какого-то... Ну, по идее, по раскладам, да, то, что мы делали перед этим, там падало, что как раз-таки Европа сейчас должна стать нам партнером хорошим, надежным. То есть Америка не дает, Европа дает. Америка там что-то это жмет, Европа дает, да, то есть как-то вот оно будет... А потом поменяется все, то есть как-то поменяться должно. Ну, пока так. А є шанс, що Америка теж приєднається до Європи і теж почне посилювати санкції замість того, щоб мати їх і обмежувати. Просто мені хлопчик, ось, наприклад, у мене підписник він з Америки. А він мені писав недавно, що нам там падало, пам'ятаєш, коли що Трамп з Путіним посереться на якесь на свято. И да, там я да, как раз да. обстреливала Украину, и я так понимаю, ну, Винма не казав, что в новинах, в них американских там прям вся строка была, что Трамп посылал санкции против России через Путина, через обстріли. То есть там в Америке прям показывали по телеку это. Не знаю, что показывают нам, не особо читаю новости. Последнее, что читала сегодня, я сделала на канал видео про этот крест, который упал. Да, да. И я понимаю, что карты не меняются касательно атомных станций, касательно весны. Не меняется вообще ничего. Меня это очень сильно парит сейчас. То меня, в принципе, ничего не парит, кроме этого. Потому что там от ядерка, орешники, станция. Вот у меня три как бы вопроса есть. И я пока не могу нормально это просмотреть. Потому что все это, я так понимаю, события, когда более тепло будет. Это, типа апрель, там, май, так, в ту сторону. И Потом зашла в новости, почитала, что они уже угрожают орешником. Типа за наши обстрелы, вот они вот, вот Путин там угрожает орешником по Украине. Я сижу, я не понимаю, что мне смотреть, что мне делать. Поэтому мне касательно вот этих оружия и всего остального вообще не особо парит. Мне парит больше этот расклад, который был в начале года, про туз пиковый, это, это, это игральные карты, и оно ничего не меняется. Я же думала, что он поменяется хоть как-то. А в итоге, если посчитать, когда крест упал, 40 дней, и через 40 дней война началась, когда с Софией упал крест, в итоге 40 дней, это как раз апрель, там, где Пасха, и я понимаю, что оно настолько все предсказанием поняла, вот так вот прям как-то близко-близко, и как-то так картинка собирается, вот этот пазл. И я надеюсь, что так не будет. А я еще вспоминаю, как мы по лавре гуляли. Я думаю, блин, что такое? я там эти деньги кидала. Ну, короче, все, ладно. Это. Маша, я не виновата ну, ни в чем. Нет, я ни в чем не виновата. Ну, там крест не упал, на самом деле, он там наклонился куда-то, но ну, это тоже считается, это же ненормально. И я как бы такой человек, что, ты же знаешь, я маю до последнего, вот я пытаюсь до последнего найти объяснение. Потому что я понимаю, что, ну, не каждое событие связано с магией. Блин, ну, ну давайте уже, ну, будем как-то, да, даже я ведьма, я понимаю, что не каждое, блин, событие связано с магией. Ну, ребята, короче, много событий связано, но не все. Но это слишком сакральное место для Украины, и для Киева, для киевлян слишком сакрально, не может так просто быть, Но ну, это прям нет, не, не не как бы мы не хотели, типа знаешь, где-то искать там эти, но нет. Но ты прям и по зар... картам Верховная Жрица падает, понимаешь, Верховная Жрица, если падает, это четко высшая сила дали знак, это ну Верховная Жрица, карта ведьмы, Но это ну типа, в общем, такое. И к чему я была, насчет санкций, ты меня спросила да, что посыли То есть уже писали в американских новостях, что посыли, посылили уже как раз на праздник, вот они там посрались и посылили. Ну смотри, все равно падает вот на итог башня шестерка жезлов. То есть должно быть что-то такое, размах какой-то прям. Сейчас все это мелкое, да, пятерка жезлов, рыцарь Пентакли, мелкое. Но дальше будет вот как раздуваться наоборот. Не знаю, какими событиями это связано пока что, но прям башня падает. То есть как-то там... Еще раз, говорю, я склоняюсь к тому, что в Америки у в России отношения посыпятся очень сильно. Вот эта башня падает, она показывает здесь четко. На счастье, для